Спасибо, мальчишки. Андрюха, я тебя люблю, дай поцелуй. Вот такие щечки, у тебя такие губки. Слава, ну-ка иди сюда. Иди, у меня мужа Слава зовут. Я хочу тебя поцеловать. Иди, не бойся, давай. Юлечка. Юля. Спасибо вам за все. Особенно наши репортер Альбина. Спасибо вам большое за то, что вы приехали в наш Петропавловск, за то, что вы посетили нас. От всех Петропавловск, я согласна, от всех североказахстанцев никто не против. Ура!